Всем привет, вы на канале Тароклуб Марго. Давайте посмотрим сегодня «Стучит, гремит». Я знаю, многим из вас нравится этот расклад. И хоть у меня вас осталось совсем чуть-чуть, я всегда делаю для вас расклады с удовольствием. Заметила, что старые расклады стали чаще смотреть. Кстати, тем, кто не так давно начал, может, действительно есть смысл там вам поискать там, считайте, больше 1000 раскладов, все равно вы найдете что-то свое. Давайте. Стучит. Гремит. Дверь откроет. Сердце успокоит. Так, это Ленорман. Не пугайтесь первой карты. Карта гроб. Гроб это у нас не обязательно вот про то самое, что вы подумали. Это, все равно это, конечно, есть предупреждение в этой карте о какой-то опасности. Но в основном это про остановку чего-то, про затихание чего-либо. Вот давайте и посмотрим. Кстати, сразу за картой групп идет карта башня. В Ленорман башня это наоборот про крепкое здоровье, про хорошее, вообще про стабильность, про устойчивое положение. Так что давайте смотреть. Значит, две мы потом позднее рассмотрим. Если это какая-то опасность, давайте посмотрим, о чем предупреждают. Я оставлю эту карту, все равно пятерку пентаклей. Раз уж она так настойчиво из колоды выпрыгнула. Здесь действительно может быть по пятерке пентаклей предупреждение о какой-то, может быть, каком-то заболевании. Поэтому, поскольку вы предупреждены, давайте так, одеваться будем теплее, дорогу переходить внимательнее. Обувь одевать будем удобную, да, в которой не скользко, и так далее. То есть, вот из той серии береженого Бог бережет. Если это про какие-то финансовые там проблемы, потери, то, если сейчас, допустим, вы не станете транжирить, разбрасываться, да, то впоследствии вам, наверное, не о чем будет переживать. Тревожная ситуация, она закончится. Не сейчас прям вот сразу, да, потому что, повисит еще вот эта ситуация. Она еще у вас пока продлится, она у вас еще продолжится. Что сделать надо, чтобы она вот как-то там отошла, эта ситуация? Смотрите, надо в этот раз, я так понимаю, что ситуация уже не впервые у вас такая, не впервые, да. Вот исправить ее можно непривычными способами, а как-то по-новому, понимаете? То есть вот как вы обычно решали вот эту проблему, у вас же все равно много, да, и проблемы у всех разные. То есть если вот там с деньгами проблема, или со здоровьем, или еще с чем-то, не решайте эту проблему так, как вы ее привыкли решать. Здесь какой-то новый подход нужен. Вот как обычно привыкли, так не будет работать. Вот что вам стучит. Дальше гремит. То есть, смотрите, из ситуации вы вырветесь, все равно у вас все вот это вот ваше, то, что пошло на спад, затихло, то, что приболело, да, пока так скажем, все это стабилизируется, все наладится. Я теперь понимаю, к чему развилка здесь. Вам надо сделать выбор. В основном еще знаете, чего тут касается? Тут какие-то нездоровые отношения есть. И вам нужно обязательно разобраться, сделать свой выбор, чтобы, чтобы не совершить опрометчивых поступков в дальнейшем. Выбрать нужно будет между сиюминутным удовольствием, да, каким-то вот кратковременным. И, возможно, вот из-за неправильного выбора у вас здесь вот и идут такие потери, остановки, замирания в делах,
спады по здоровью, по денежкам и так далее. Мне почему-то из Ленорман еще одну карту вытащить хочется, потому что, ну, коль уж у нас вот так вот получилось, да, подвели нас к тому, что выбор чего-то временного, но приятного, и между чем и чем выбор-то у нас. Ну и между тем, что все-таки вот более важно, наверное, более фундаментально, да, потому что все-таки крест, карта серьезная, карта судьбоносная. Давайте так, не делайте каких-то вот шагов, которые останавливают вас, развилка. Не делайте шагов, о которых вы потом пожалеете, которые могут неблагоприятно повлиять на вашу судьбу, ну и, возможно, и судьбу ваших любимых людей. Так что подумайте, остановитесь вот перед этим указателем, перед этой развилкой, подумайте, куда вам все-таки, как вам нужно поступить. Я не могу знать вашей ситуации, ну вот то, что увидела, то вам сказала. На дне колоды карта клевер, то есть у вас есть шанс, у вас есть успех, шанс, ну, чтобы успешно все это, в общем-то, закончилось, завершилось, продолжилось. У кого что. Дальше, то, что имеет отношение к здоровью. Если у вас есть какие-то, ну, как бы это вам сказать, не очень хорошие привычки, то, видимо, с этим нужно заканчивать, потому что это тоже может быть вот как предупреждение вам. Услышьте меня, пожалуйста. Слишком много курите. Может быть, с некоторых пор дружите с бокалом, наполненным чем-либо, да, и, может быть, это уже вошло в привычку, в традицию. Ну, в общем, смотрите, девочки, сами тут. Переедание сюда же входит. То есть все, что может навредить вашему здоровью, тормознитесь. Потому что сиюминутное вот это вот по букету, да, вступить в какую-то связь, в неправильную, в тайную, да, объедаться там, употреблять что-то слишком уж вредное для вашего здоровья и в неограниченных количествах, да, к тому же. Ну, это не есть хорошо. То есть сделайте выбор правильный. Потому что, видите, это отражается потом на дальнейшей вашей жизни, судьбе и так далее. Не загоняйте себя еще дальше вот в эту яму. Стучит, гремит, дверь откроет. Что дверь откроет вам? Ну вот именно вот уход от чего-то, может быть, приятного, но вредного, понимаете? Приятного, но вредного. Я говорю, какие-то излишние возлияния, быть может. В общем, злоупотребление чем-либо. Часто у меня карта букет ассоциируется с картой девятка кубков второй. Ну, она практически так и работает. То есть, смотрите, если вы там просто вот живете, чтобы ради сплошного удовольствия какого-то, то карты нам все говорят, что это удовольствие может быть весьма сомнительным. У вас есть еще пока время, чтобы сделать вот этот судьбоносный выбор, да, не портить себе жизнь, здоровье, карму, ну и прочее. А что, я их убираю? Давайте вместе положим. То есть идите в новое, по-другому. Вам иначе как-то нужно вот добывать удовольствие, да, ну не таким способом. Не знаю, вместо шоколадки может быть там, чайная ложка меда, да, допустим. Ну я так утрированно. Вместо шматка сала пусть это будет горсточка орешков каких-нибудь. Ну, в общем, как бы вот так. Так, стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит вам. Вот ваш правильный выбор, да, вам сердце успокоит. Да, тем самым вы защитите себя, свои позиции. Вырвитесь вот из этого, вот из всего.
Ну, как минимум, давайте так, остановитесь вот от того, что вы делаете во вред себе. Тут обо всем абсолютно. И отношения какие-то некачественные, да, в которых там вы в тени находитесь, в которых вы не единственная, не главная, и так далее. Какие-то излишества в еде, там, в алкоголе или в курении и так далее. Ну, вы каждая знаете свои там какие-то, значит, вот, какие-то свои грешки. Остановитесь и подумайте, потому что это все может завести в кризис. То есть, как в очередной раз у вас рука там потянется за чем-то неполезным, ну, хряпните себе там по руке, да? Остановите сами себя. Ну вот, видите, победа вам обеспечена. Вот на смену вот этому вредному чему-то, нехорошему, некачественному, неправильному придет что-то, ну, искреннее, потому что Паш Кубков. Придет победа. Шестерка жезлов. То есть прежде чем сделать какой-то необдуманный поступок, вот помните, что вы всегда на развилке, что вы всегда можете выбрать, что вы всегда можете избежать неправильного чего-то. Ну вот такой вот сегодня расклад у нас получился. Всем пока.